Что, вы, что, вы что, ну, что вас интересует, какой вопрос? Никто не угадает, просто не интересуйтесь, чему такое внимание. Короче, я вряд ли не могу тебе объяснить, что вас привело. Ну да ладно. Уважаемые депутаты, общий состав депутатов городского совета 34 депутата. На сессии присутствует 25 депутатов. Первое предложение. Вечер. Кто за то, чтобы начать, прошу вас уважать. Кто против, воздержался. Решение принято. Один из сессий Подольского городского совета обязается от предложения. 5, 6, 7, 8, 9... 9, 9. Я согласен. Э, раме, как, я по процедуру. Смотрите, чтобы все понимали, я уважающий себя юрист, и вы это знаете. Я был депутатом двух каденций э, прошлых созывов. И многие присутствующие здесь депутаты хорошо помнят меня ставил первый справедливости, законности и порядочности. Антоний Павлович в своем выступлении упомянул мое имя. Значит, по закону я имею право на реплику. Более того, здесь присутствуют люди, мои избиратели. По моим инициативе, И они меня попросили вот именно сегодня присутствовать на этой сессии и поддержать их. У меня... Они же не знают, по какому вопросу они пришли. И что поделать? Вы скажите, что, в чем попросили вас? Если у вас будет минуточка внимания, вы сейчас получите ответ на этот вопрос. Анатолий не могу никак понять. Я не могу никак понять. Анатолий Павлович заявил, если что я как депутат областного совета. Полицейский, все. Да, да, вот, как раз. Там раз... вот здесь надо будет решать, что дали денег полицей. Ты был два раза на что ты сделал? Ты, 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 Вы же давать деньги, для людей, которые мы собрали здесь. И мы, чтобы больше было денег, чтобы можно было здесь правильно распределить и проконтролировать. Понимаете что то, что мы уже делали? Рассказывать башню а, по телевизору. А, а какой большой. Сколько каденций было?

yeah <laughs>